А вы знали, что в мире Лунтика на самом деле есть человек? Просто многие об этом не знали. Да, многие сейчас подумают, что я несу какой-то бред, и это неправда, но у меня есть доказательства. Во-первых, многие из вас замечали, что в некоторых сериях Лунтика есть вот такие вот гигантские большие пни. Пни. Да, многие подумают, что спилил Корней Корнеевич и его друзья. Но на самом деле силы Корнея Корнеевича, и даже если бы он был с командой, просто таких сил бы не хватило, чтобы спилить такое огромное дерево. И тут остается только одна теория, что в мире Лунтика появляется человек, который приходит только по ночам, когда все насекомые спят. Когда все в мире Лунтики спят, человек приходит и расследует их мир, чтобы потом когда-нибудь его разрушить.